На конкурс дети читают стихи. Мерк Елизавета, 8 лет, город Тюмень. Дети войны. Автор Голодяев. Дети войны, и веет холодом. Дети войны, и пахнет голодом. Дети войны, и дыбом волосы. На челках детских седые полосы. Глаза девчонки семилетней, как два померших огонька. На детском личике заметней большая тяжкая тоска. Она молчит, о чем не спросишь, пошутишь с ней, молчит в ответ. Как будто ей не семь, не восемь, а много-много горьких лет.